Наш рассказ о Тюркском море языков будет неполным, если мы не расскажем еще об одном языке, на котором говорит удивительный народ, населяющий столь же удивительную страну. Якутская АССР занимает площадь более 3 миллионов квадратных километров. На ней свободно разместились бы 10 таких государств, как Италия или сотня Бельгий. И в то же время численность населения Бельгии, хотя эта страна в 100 раз меньше Якутии по площади, приближается к 10 миллионам человек. А во всей огромной Якутии живет около 700 тысяч человек, то есть меньше, чем в Ереване или Алма-Ате. Это понятно, если вспомнить, что именно в Якутской АССР находится полюс холода. Обычная температура зимой здесь минус 50 градусов, а в Верхоянске и Оймеконе морозы иногда достигают 70 градусов. До Великой Октябрьской революции якуты, или как они себя называют, сахалары, селились отдельными юртами или небольшими группами юрт. У них не было ни деревень, ни тем более городов. Ленский острог, превратившийся в город Якутск, был построен казаками. В деревнях Якутии жили русские крестьяне, бывшие государевы ямщики. Вместе с якутами в юрте переносили страшные зимние морозы лошади и коровы, ибо якуты, несмотря на то, что жили на полюсе холода, основным своим занятием считались скотоводство, и как бы трудно ни было разводить лошадей и коров в стране, где зима длится 7 месяцев, домашний скот считался у якутов главным богатством. Скотоводство было основным занятием тюркских племен. Якутский язык тюркский, причем в нем сохраняются многие черты, присущие самым древним из известных науке тюркским наречиям. Но каким образом попали кочевники-тюрки на полюс холода? Как они очутились здесь? Ведь просторы Великой Степи остались далеко на юге от нынешнего жительства якутов. Первым попытался ответить на этот вопрос известный исследователь Сибири, академик Миллер. По своему происхождению ни один из сибирских народов не является таким примечательным, как якуты, живущие на нижнем течении Лены, писал он. Их язык и внешний вид ясно указывают на то, что они в прошлом составляли один народ с татарами, то есть с тюрками. По своему местожительству, как пишет Миллер, они так удалены от татар, что трудно было бы про них сказать что-либо правильное, если бы не сохранилось у них старинное предание, которое проливает свет на их взаимные отношения. Якуты рассказывают, что с незапамятных времен их предки жили вместе с монголами и бурятами. Якуты прогнали их. Затем в верховьях Лены они сели на плоты, взяв с собой скот, и высадились около Алекмы и Якутска, а оттуда распространились по всей территории нынешней Якутии. И действительно, пишет далее Миллер, состояние местности по течению реки Лены может служить доказательством того, что народ, привыкший жить в степях и получавший средства к жизни преимущественно от скотоводства, только по причине войны или с отчаяния мог выбрать своим местопребыванием берега этой реки. Лена в большей части своего течения зажата щеками, высокими отвесными скалами. Скотоводу тут не развернуться. И только вблизи впадения в Лену реки Алекмы и в районе нынешнего города Якутска щеки расступаются, открывая обширные пространства лугов и пастбищ. Здесь-то и сделали свою первую остановку якуты. У них не было иного выхода, как перевести свой скот на плотах, так как другие жившие там народы совсем не занимались скотоводством, и потому якутам пришлось ввести сюда весь свой скот. По данным их языка,
Якуты должны были когда-то составлять один народ с татарами, то есть тюрками, делал вывод Миллер. В то же самое время их язык содержит в себе много слов монгольских и бурятских. Это подтверждает правильность рассказа об их прежнем местожительстве, которое у них было общим с монголами и бурятами. Привлекая данные языка, этнографии, географии, академик Миллер показал, что старинное якутское предание правдиво, а современная наука согласилась с доводами Миллера. Да, действительно, предки якутов переселились в бассейн среднего и нижнего течения Лены под натиском монгольских кочевых племен. Произошло это переселение, скорее всего, в XIII-XIV веках. До этого тюрки и якуты жили в тесном соседстве с племенами, говорившими на монгольских языках и диалектах. Потому-то в якутском языке много монгольских слов. Немецкий исследователь Шмидт считал даже, что якутский язык следует относить к монгольским языкам, но большинство ученых с ним не согласились. Все-таки в своей основе язык якутов тюркский, хотя он испытывал когда-то сильное воздействие монгольских языков.